хотите поучаствовать в деле, приходите в Новый Эдем и помогите нам сжечь его к хренам. Рейдеры, если вы хотите поучаствовать в деле, приходите в Новый Эдем и помогите нам сжечь его к хренам. А ты молодец. Ехать собираешься?
Близнецы не видят дальше собственного носа. Рано или поздно и постигнет вас вместе. Вот увидишь. На помощь! Я ранена! Чужачка, у нас не было шансов. Близнецы и их армия просто смяли нас. Мы не были готовы. Отец! Прошу! Прошу! Береги себя. Близнецы в часовне. Это не должно сойти им с рук. У нас больше ничего не осталось. Прошу. Итан привел их. Саранча. Привет, кролик. Я думала, ты уже сдохла. А ты все никак не уймешься, упрямая, как осел. Но мы тоже. Самое обидное, что мы могли бы быть заодно. Мы с тобой. Таких бы дел натворили. Но, похоже, не судьба. Покончим с этим. Поведите!
свет. Упала и встать не могу. О, же типичная старуха. Тебе покажу! Она снаружи! От меня не уйдет!
Притащите ее ко мне. Троличек вернулся!
кроличьи ушки себе на стенку прибьет! Микки, ты норм? Нет! А ты? Неа. Эй, ты там не сдохни. А ведь я обещала. Что? Маме, что мы не кончим, как папа. Ну, хоть повеселились, так ведь? Должна была беречь тебя. Должна была беречь тебя, но не справилась. И, блин, мне так жаль, что я все похерила. Похерила. Кроличек, ты напоминаешь мне маму. Она верила, надеялась. Она хотела сделать этот сраный мир лучше, и нужно было послушать ее. Но все как-то завертелось. Делай, что должна. Терпеть не могу мыкаться. Итан ушел за отцом. Ты еще можешь помешать ему. Если нет, что ж, это было круто. Да ладно, я еще жива. Ты можешь это исправить. Или просто уходи, и мы больше не встретимся. Киндер-сюрприз, апокалиптическая версия. Иди.
Только смотри, не потеряй. Итан, что ты сделал? То, что должен был. Освободил себя. Освободил всех от тебя. От твоих правил. Итан, нет. Я возьму то, в чем ты мне отказал. То, что ты отдал чужачке, но не отдал мне. Я твоя плоть и кровь. Такова воля Бога. Что ты знаешь про его волю? Я пытался защитить тебя, сын! Сладок. Что? Им овладел грех. Помоги, прошу. Thank you.
Итан? Нет. Отец. Отец. Мне жаль. Я знаю. Мне страшно. Я знаю, сын. Ты простишь меня? Его вина лишь в том, что я его отец. Почему мне нельзя? Ты знаешь ответ. Но я хочу быть сильным, как ты, отец. Этот дар может быть опасен. Я не хочу подвергать тебя опасности. Ну, а когда вырасту? Даже тогда. Но почему? Я его хочу. Божий замысел не таков. Ты понимаешь, Сэм? Ты уже старый. Когда умрешь, я его возьму. Я думал, что понял волю Божью. Думал, он хочет, чтобы я создал новый Эдем. Но не я его пастырь. А ты? Мою душу поразила опухоль. Я чудовище. И нес лишь страдания и смерть именем Божьим. Моя семья стала прахом. Эдем стал пылью. Этот грех не искупить. Не замолить. Правосудие лишь в Божьей деснице. Замкни порочный круг. Даруй мне правосудие. Освободи. Освободи меня. Освободи.
Освободи меня! Освободи меня! Пойдем, развлечемся. Освободи меня! Трупы — это как подарки, только мерзкие. Здравствуй. Благодаря тебе нам не нужно начинать все заново. Монтана. Такое ж... Он был бы горд. Посмотри, сколько мы сделали. Чего достигли. В мире полно опасностей, но мы справимся, да? Только раз мне казалось, что ничего не выйдет. Что все это бесполезно. Но мы не сдавались. Была надежда. За надежду.